Здравствуйте, дорогие друзья! С вами на связи Солянникова Татьяна. И сегодня я хочу провести такой маленький анонс о новой картине «Дед Мороз у камина». Давайте рассмотрим, насколько интересно эта картина получилась. Вашему вниманию я показываю свечи, которые стоят на камине. Они все сделаны очень интересным эффектом, с наплывом. Свечи сами светятся все, как будто бы от них идет действительно настоящий свет. Все это выглядит очень реалистично. Ваше внимание хочу обратить на все шары, которые выполнены. Они выполнены в разных техниках. Очень красивые шарики. Посмотрите, какие невероятные у нас получились вот такие банты, которые вы видите. Очень интересно тоже выполнено при помощи глади. Мы достигли вот такого прекрасного эффекта. У нас горит совершенно настоящий огонь. Значит, в камине. Посмотрите, какой он живой получился, этот огонь. Дымится у нас дымочек вот такой. И тоже очень интересно сделано. Паровозик у нас здесь идет. Елочки с настоящими живыми иголочками и с блеском. И все это вместе, в одной композиции. Конечно же, сосульки, звезды. Все это я показываю, как вышить в своей работе. Ну и, конечно же, отдельного внимания заслуживает сам Дед Мороз. Этот дедушка в золотых очках, с живыми глазками, с такой пушистой головкой и бородой сидит перед вами и читает письма. Смотрите, какой он важный, развалился в кресле, так ему приятно. Из его чашки дымится чай, и он сидит, и у него на коленях такой прекрасный котенок. Устроился так нежно, сидит. Плед тоже выполнен очень интересной техникой. Все вот это в общей композиции и создала картину, вот сделала такой замечательный, живой, праздничный, воздушный. Блестит она невероятно. Передать блеск фотографией либо съемкой на камере, конечно же, не удается. Но то, что в реальности получается эта картина просто праздничный, просто невероятно красивый, я вас уверяю. Всех желающих вышивать вместе со мной приглашаю на этот курс. Стоимость пока 2800 рублей. Я думаю, что мы можем вышивать такую картину не обязательно к самому Новому году, а потихонечку сделать ее к следующему. И работу доработать, довести до конца, сделать детально. Еще не обратила ваше внимание, здесь и манжетики сделаны в резиночку, и гладь здесь разная пущена. То есть техник очень много. Кот сам пушистенький полностью, поэтому тоже очень интересная техника. Приглашаю всех желающих, кто хочет вышить такую картину, к нам в нашу дружную компанию, в нашу закрытую группу, где мы будем вышивать. Я на протяжении всей работы буду поддерживать вас, буду подсказывать, помогать. Уже в нашей группе выложены материалы, вы можете подбирать. И открыты первые уроки, поэтому с легкостью можно подсоединиться к нам, влиться в нашу компанию и вместе с нами создать это чудо-картину. Лично у меня настроение от нее поднимается, при вышивке она несет столько позитива. Работу я еще немножко буду тоже дорабатывать, ну и девочкам, конечно же, подскажу, что я там сделаю еще дополнительно. Поэтому приглашаю всех на этот удивительный курс. Спешите присоединиться к нам. До свидания. С вами была на связи Солянникова Татьяна. Всех вас поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю счастья, радости и здоровья вам и вашим семьям. До встречи, мои дорогие друзья.